И всем привет, ребят! С вами Нагибатор Хитов. Мы сегодня играем в игру под названием Нус Брау. Я хочу вам показать, что я зафиксировал, как можно ставить ник без слов. Оказывается, сейчас мы выйдем, когда я продолжу запись. Ну и, ребята, мы закончили играть. Давайте я уже покажу, как я поставил такой ник. Смотрите. Вот, короче, у вас высунулась клавиатура. Желательно, чтобы Samsung. Потому что такое точно будет работать. Я проверил на iPad, не работает такое. Например, вот, смотрите. Сколько хотите, берите, все равно будет. Это не кликбейт, я реально говорю. Я сегодня встретил такого же ника игрока, и у него тоже как у меня. Давайте посмотрим списки бравлеров, сила трофеев. А чё, это... Оу. Так они топы? А я не топ еще. Блин, смотрите, у них под... О, смотрите, красивый ник у него. Ладно, ой. Давайте выберем Мортиса. Я не знаю, что это за пассивка. Мне кажется, это этот. Того. Пассивка классная. О, вот, смотрите, у него щит, когда мы этот... Ой. Ха! Вообще этот не нанес урона. Блин, заячка это был. Может быть, он записывает. ТикТок. Да, что? Да. Да, юху. Я Сэнди. Два леона настоящих. Да это клоны. О, страшно выглядит эта Сэнди, когда она... А, ну я понял ваш прикольчик. Ну тоже это прикольчики ваши. Опордачим, Дим. Опорчедим. Что это за ник такой? Да, на рандом, наверное, чувак выбрал этот ник. Да это вообще не никается. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сейчас он умрет. 100%. О, я же говорил, он сразу умрет. Rampage. Короче, давайте выберем. Сейчас покажу 8 бит очень классно. Вот, смотрите, например, на Нань. О, давайте этот. Давайте поставим этот. Этот вот. Вот этот. И вот этот. Не, ну нормально. Автофокус. Какой автофокус? Закаленная сталь. Самая крутая пассивка на Нане. Индилип. Странно, что разработчики спалили сразу обновление. И Уайн записал видео, что новый бравлер будет связан с огнем быть.
И будет интересно, сколько он дамага будет наносить. Потому что дамаг самое главное, по-моему. Хотя Хэут, кажется, самое главное. Ну, нормально хипи, наверное, будет. Не, ну я думаю, что хоть 6000 тяжеловес будет. Тяжеловес. Блэд Тима, куда ты? Ой-ой-ой. Стас. Да. Ники у вас такие вот. С маленькой буквы. Вообще. Оу, я. Ху. Ау. Ха. Ха-ха-ха. Да, Стас, что ты творишь? Давай посмотрим, что еще есть. Я злюсь. Да. Кстати, а бывает такое на 8 бита? 1 ап. А, зачем я туда телепортировался? Просто реймпейдж. Блин, давайте 8 бита там выберем на него классное. Ой, не пассивка, а вот этот 1 ап. Да какой Прейма? Да какой Дина? Так, давайте проводное соединение. Давайте злость. 1 ап. Этот. Вот это вот. Ну и все. И, кстати, скоро будет видео по Браву. Готовьтесь. Сегодня выйдет 16:00. Если не выйдет 16:00, вы ожидайте еще 1 час, наверное. Потому что я буду, наверное, там еще набивать. Мегаящик у меня будет на 52 уровне. И это как бы жестко. Я только сезон начался, а я уже 52 уровне Брау Пасса без доната прошел. А где 1 ап? А где на 1 ап? Блин, ты иди, я не хочу с тобой идти. Да где уже все бойцы? Даже он. Вот что за ники? Даже он. А4, ты плагиат. Ты плагиат. Плагиат. Если это реальный А4, то юху тогда. Да блин, не Динамайка. Я не буду еще заканчивать видео, вы чё? Я буду брать вальца. Да. Плач. Это. И давайте выберем самый классный в игре. Ха! Хи-хи-хи-хи. Зачем я полез на твоих? Это моя ошибка была. На двоих полез. О, ничего себе там. Мама. Да блин, ты сразу проиграл. Просто. Мама, Арсик, я как бы тут видео снимаю. Видео дома? Не буду. Вот, давайте посмотрим, сколько ты будешь ломать ящик. Ладно, помогу. Так. Смотрите, какой Тару вообще. Не, ну мне не нравится Тара. Нет,
Нет, пожалуйста. Просто да-да-да-да-да-да-да-да. Вау 4 икса. Аша, что ты говоришь? Закрылся в комнате другой, наконец-то. И видео подошло к концу. Всем пока, ребята. С вами был Нагибатор Ситов. Всем пока!